привет! Сегодня я играю в метель, опять в первую главу. Но сейчас я покажу, как баг остановки маньяка. Апрель, май, июнь, 4 месяца. Нет. Он будет стоять тут. Так, проходим как обычно метель, но берем пилку по Нужно поскорее металлу. вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Но он не заметит. Кстати, что это за фиолетовая штука? В первой версии метели Так, погоди-ка. этот пилка по металлу нужна, Что-то чтобы здесь не так. открыть этот замок. Видимо, показалось. Если тебя еще один раз этот стукнули этим. Так, 4, 1, 41, 59. Так, 1, 59. Так, войти, дверь открыть. Сейчас. Опа, берем. Так, ну я поставил тут уже. Так, теперь можно облутать шкафчики. Вот это да, повезло. Так, лучше пока что вот сделать вот так. Чуть календарь не забыл. Ой. Так. Где Блин, нету там ничего. Вот это да. Кстати, я в ванной не посмотрел. Там просто шпилька бывает. Давай. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Ой. Вроде, видимо, показалось. Просто в Эмили там этот, если что, говорится. Либо показалось, видимо, показалось, либо... вот, да, шпилька. Так, стоп. Надо еще раз посмотреть. Ничего нет. Стоп, что? Только что было этот... это как? Она стала синей, вот. Полусиний был. Это как? Так, берем кирку. Посмотрим. Ничего нету. Понятно. Сейчас он нам ключ даст. Но надо еще засов-то найти. Ну можно успеть. Ты ночью сходил за пледом и укрыл меня? Я удивлен, братишка. Ты что, влюбился в меня, что ли? Если влюбился, то не скажи. Я как раз свободен. Если что, я сейчас нажимаю. На дверь. Так, Вот, даже. погоди-ка.
буду смотреть только на дверь. Что-то здесь не так. Ладно, иди поблагодари сына. Видимо, показалось. Это дело с деньгами. Вот, все. Так, теперь что он там дал? Так, теперь что? Отвертка. Отвертка. Есть что будешь? Да? А то сейчас планшет сразу заберу. Говори, что? Пельмени, макароны, картошка пюре. Что будешь? Чай? Блин. Короче, ребят, сейчас. Вот тут будет маска, если что. Кто не прошел. Еще не знает, как этот. Смотрите, просто проходим. Как обычно. Но, смотрите, нам нужна пилка по металлу, как я говорил. Запоминаем цифры, короче. Одна цифра там, вот, нажимайте на центр вот такой стены. Вот, вы там практически конец, и нажимаете киркой на стену. Все, у вас нет кирки. Вот, запоминаем цифру. Это 1 для меня. Так. И идем вот сюда. Как же громко. Если что, последняя цифра там будет. Тут у меня 9. А тут 7. Если что, у меня нет читов. В метеле просто я забыл включить запись. Она у меня остановлена была. Вот, короче, у вас будет дверь это закрыта. Нажимайте, но у вас там введите код. Вы вводите те цифры, это для меня. Если что, нужно... Ладно. Стоп, чё с текстурками? Вот, кстати, тут в главе Юджин будет этот. Кстати, тут побольше дырка. Да, реально побольше. Сейчас вода закипит. Вот, короче, у вас тут будет кроличья маска. Благодарю. Забыл показать. Еще можно вот в эту Ты спас меня. и на чердак. Это, короче, глава Юджин. Короче, из главы Юджин карта. Понимаю, зачем пришел. Ну чё? Как ничего? Да уж. Сам с собой Я- разговаривал. Да. Угу. Я Чего? Вот. сразу. Можно нажать на дверь. Вот. И она открывается. Вот, смотрите. Если я даже подойду очень близко, то я могу рассмотреть эту, хоррор-маску. Вот почему. Вот почему. Игра называется хоррор. Телехоррор Escape. Я снова стал папой. Ну, кстати, это подходит. Когда я не нужен, Я- меня оскорбляют. Я не знаю, там А как понадоблюсь, так вот сразу это папа. открывал. Я не знаю. Вот. Короче, еще можно пройти Послушай, быстрее. прошу. Тут будет глава Эмили или Адель. Я не знаю. Вот. Ты становишься совсем другим человеком. Если хочешь, мы Давай. можем поговорить с тобой попозже, ты скажи. Or. Я пришел, когда тебе нужна была помощь. Вот еще, если вы не хотите, просто хотите быстрее, то
Просто этот... Там надо направо. Вот, все. Всем пока.